дракона. Вот. Нахуя? First blood. So it begins. Should probe that sector over there. We should inspect that Назвал area. себя драконом и вот хотел сделать. Прихуел, еще мне оружие взял. Нормально. Такие темные, как звук отключает. Не знаю. У меня так не получается. А, можно нахуй выключить. Вот. Sky. Вот, видишь, да. Хорошо. А я включу. Зачем они звуки интересно делают? Пошел. We are inside the next ring. A net positive result. Да, надо научиться выключить. Оп. Можно чат выключить. Что за меню выключения? Это что за хуйня? Я выключил его. Знать бы что. А, ну, ладно. Включим звуки. Это дракон так женщин, видать, ебет. С таким звуком. Я его спрашиваю, женщина ебет, меня он слышать должен. По идее. Что я про женщин говорю. Где, бля? Дракон учится видать женщин ебать. Нет, ужасно счет у нас убьют. New kill leader. I must confess, it's what I long for. Attention, the champion has been eliminated. Champion's gone. Wanted them for myself. Я такого слова просто не знаю. QA. Давайте нахуярим его. Ну, звук. No escaping me. А что это такое? Это не звук, оно как оно переводится. Я нахуярим, а то умные найдутся, я английский не знаю. Я просто для этого и пишу. Скюверт. Отряд. Это отряд, а не звук, блядь. Нет, ты чё? Saw my next hit right here. Надо было добавить звук отряда или чё. А отряд еще можно и по-другому написать. There's a skin bag here. Они тут. Чекай. Sounds indicate. I believe others are paying close attention to this area. А я звуки научился отключать нафиг. Микрофон. А вот это что такое? Я не знаю. Вот эти еще есть галочки. Это типа чтобы забанили этого тиммейта. И чё? Он нажимает, и тут есть опа типа читерс, типа читер, геймплей диспойтен,
И всякая хуйня. Бля. Это тому надо, кто деньги платит. А мой канал не настолько популярный, чтобы я еще за читерами, блядь, наблюдал. Но если увижу, чертану. Если совсем пизда. Напишу. Это сложно. Вот здесь. Раз. И все, говоришь. Читенс. Но он не читенс. Он пиздосный звук раздает. Не знаю зачем. Ну вот, послушайте. Надо выключать, что убьют нас. Так. Just try and escape. Это отряд переводится, вот это. Опа! Блять! А вот это уже без звука было. Вот здесь. Блять, там помогите!